посажена гильза и разбит поршень в четвертом цилиндре. Здесь вот, ну, плохо видно, наверное, здесь видно, гильзы стоят. В остальных цилиндрах как бы, ну, здесь компрессия нормальная была по 13 очков. Гильзы здесь на месте стоят, а здесь она просела. И видно, что те, кто делал капремонт, не сделали фаску. То есть тупо запрессовали цилиндр, гильзу, и в результате чего она вот просела, ну, можно сказать, на сантиметр точно. Кольца зашлифовали, буртик сам здесь уже он гладкий стал. Вот так вот дали машину на капремонт рукожопым мастерам. За ремонт были отданы тоже неплохие деньги. Думали качественно сделать, но вот сделали так. С головкой блока цилиндров, слава богу, ничего не произошло. Она у нас осталась цела. Клапана, здесь все в порядке. Вот четвертый цилиндр, вот он, как бы здесь все в порядке. Но, естественно, клапана будут притираться, также будет полностью проведена ревизия, так как сняли, надо делать все по уму. Совет мой вам: не давайте машину никогда мастерам рукожопым, потому что можете нарваться на такое. Ну вот, сняли поршневую группу всю с Mazda. В целом поршни находятся в нормальном состоянии, удовлетворительном. Кольца, как бы здесь все нормально. И вот поршень из четвертого цилиндра. Что с ним стало? Такая вот жесть. Вверху здесь компрессионное кольцо полностью разбито. Можно найти от него здесь даже остатки, по-моему. Или уже ничего не найдешь. Короче, жесть, одним словом. Вот так сделали машину мне.